Иногда ничего не нужно объяснять. Можно просто сделать глоток черноморского чая и почувствовать, что все будет хорошо. Наш чай не фонит ароматизаторами, не требует промывки от пыли, и он всегда рядом. Как человек, который всегда понимает. Мы делаем его заботой и любовью к нашим покупателям. Ручной сбор, сочинские горы, никакой пыли, никакой химии, только свежий чайный лист, только природная свежесть. Это не просто чай, это живая поддержка вашего здоровья. Та, которую чувствуешь телом и которой можно и нужно доверять. Сделай глоток здоровья, закажи для родных, и пусть в вашей жизни будет больше чего-то по-настоящему настоящего. Черноморский чай, он живой, он чистый, он настоящий. Он от сердца к сердцу.